Итак, у нас в работе еще один бампер от автомобиля Nissan. Был задний, теперь еще передний. Вот. Тоже весь убитый. Вот такая вот вещь. Вот это вот все надо будет делать. Вот тут мы уже видим колхозный ремонт какой-то сеточками. Ну, все как обычно. В общем, все это будем делать. Поехали. Итак, на нашем бампере, чтобы сделать все очень жестко, мы положили даже снаружи вот такие вот шовчики. Вот, мы полностью его скрепили, заварили. Вот. Сделали здесь области. Вот. Дальше сделали шовчики вот здесь. Здесь, как обычно, эстетика не особо важна, но все же. Вот. Сейчас будем делать эстетику. И посмотрим, что получится. Поехали. Вот мы и сделали наш бампер. Вот так он теперь еще выглядит. Полностью собранный. Ничего не болтается. Все заварено. Все ровненько. И жестко. Здесь не было области. Вот кусочек варен. Все вот это сварные швы. И вот так вот он был порван. Теперь все отлично. Ну а здесь мелочи. Здесь был порван. И вот здесь все было порвано. Теперь полностью бампер готов. Ну, в принципе, вот и все. Все, всем спасибо.